Часів появи ромів в Європі, серед них існував відомий і зрозумілий шлях розвідку інформації це прадавня форма усної комунікації, за допомогою якої ромські групи при контактах, на ярмарках або стоянках передавали всі новини з їхнього життя, де і чим вигідно займатись, де краще купити, а де продати, де підростають наречені, а де помер хто зі членів родини. Вислів, який передає весь комплекс повсякденної інформації, є слово Джаніпен. Воно охоплює весь комплекс знань, обмін інформацією, накопиченою громадою. Час іде вперед, а за ним і змінюються засоби передачі новин. Наша наступна розповідь буде про створення ромської віртуальної мережі новин, яку готує і розсилає до споживачів з всесвітніх мереж новостей Валерій Новосельський. як вона творилась и чому виникла необхідність у створенні современных видов коммуникаций? Про це наша наступна розповідь. Приветствую всех, добрый день, меня зовут Валерий Новосельский, я являюсь редактором ромской виртуальной сети. Я родился в 1970 году в городе Днепропетровск на востоке Украины в смешанной ромско-еврейской семье. Я жил в детстве в Сибири, в Восточной Сибири, в Якутии. В 90-е годы, в середине 90-х я жил в Москве в течение двух лет, и в 95-м году я уехал на ПМЖ в государство Израиль. Как человек ромского происхождения, я всегда был неравнодушен к судьбе своего народа, и даже живя в Израиле, меня беспокоили те проблемы, которые беспокоят ромов до сих пор. И даже моя работа в христианском колледже в Хайфе в качестве англо-русского переводчика не, был, не удовлетворяла мои интеллектуальные, духовные нужды. Она не являлась выражением моей внутренней сути. Поэтому, июле 1999 года я стал писать письма в международные ромские организации о том, что есть в Израиле рома из бывшего Советского Союза, и мы хотим держать связь с другими рома не только на уровне семейном, но также на уровне и э, организаций, на уровне объединений. Я то, что я почувствовал, то что есть информационный дефицит, когда руководители ромских организаций не владеют полностью информацией о грантах, о мероприятиях, о событиях в других частях ромского мира, это чувствовалось сразу, и я решил тогда заниматься не только представительством русских ромов, которые живут в Израиле, но больше даже и восполнением информационных пробелов для участников ромского движения. Уже 13 лет прошло с тех пор, как я создал ромскую виртуальную сеть. И э, она началась с нескольких десятков электронных адресов, но сейчас там уже более 11 тысяч адресов. Там существуют разные электронные рассылки, существуют разные сайты, группы на фейсбуке. Э, и люди имеют возможность получать информацию о событиях, ромских событиях в разных странах мира, даже если это происходит в Японии, если это концерт ромской музыки, даже если это происходит происходит в Канаде. И это связано с э, объединением восточноевропейских ромов в Торонто. Даже если это связано с Южной Африкой и представительством э, ромских организаций на Международном конгрессе в Южной Африке. Уделяем мы внимание и ситуации рома в Латинской Америке. Хорошие контакты у нас есть с Аргентиной, с Буэнос-Айресом. Э, в общем, мы в, э, в, самая широкая география включена в тематику ромской виртуальной сети. Как я уже говорил, Тысяч адресов есть, и это не только 11 тысяч человек, но это также и организации, которые включают намного больше людей. Эта электронная платформа восполняет пробел в, не только в географической информации, но также и в информации о фондах, о мероприятиях. Мы помогаем, мы делимся с ромскими активистами этой информацией, потому что очень часто они не доверяют друг другу и скрывают друг от друга эту информацию. Но ромская виртуальная сеть пополняет эту базу данных, она дает информацию для ромов и не ромов о том где молодежь куда может поехать где может учиться где можно получить поддержку для проектов в ромской виртуальной сети используется 20 языков в основном это европейские языки, включая также романес, который является, который происходит от санскрита, но сформировался в основном в Европе. Говоря об аудитории в бывшем Советском Союзе, то есть рассылка рассылка специально посвященная Рома в бывшем Советском Союзе, и там 250 адресов электронных, примерно 100 адресов относятся к Украине, и где-то порядка нескольких десятков связаны с Закарпатьем. Мы рады, что помимо мере возможностей мы можем сотрудничать с Рома Украины и э, дру, есть возможность сообщать как на, как на русском, так и на романес и на английском новости о ромской жизни в Украине. Также мы снабжаем украинских ромен информацией о грантах, о мероприятиях и о событиях в других частях ромского мира. То есть все взаимосвязано и мы рады, что Украина тоже представлена в этом, пусть даже не настолько сильно сейчас, как другие страны, но все-таки мы не забываем и про вашу страну, про мою страну, где я родился и вырос. Когда люди задают мне вопрос о том, что явилось причиной создания ромской виртуальной сети в 1999 году, я отвечу так: в принципе, эта сеть не первая в своем роде. Существует еще Ром News Network, которая была создана в 1994 году ромским активистом из города Гамбург, Германия. Но, к сожалению, эта электронная платформа довольно тенденциозна, и она защищает интерес только определенной фракции ромских активистов, в то время, когда сообщения о другой фракции имеют крайне негативное содержание. Например, то, что долгое время она была исключительно в поддержку линии Рудко-Ковчинского, но абсолютно не, э, не было благосклона к другим ромским активистам, которые не придерживались его лагеря и его направления. Я уважаю Рудку Ковчинского, я сотрудничаю с Европейским форумом Рома и Тревелерс, который был создан 7 лет назад в Страсбурге под эгидой Совета Европы. Но я считаю, что в вопросах медиа необходимо быть объективным и беспристрастным. Поэтому размещаю сообщения не только, о фракции, не только людей, единомышленных с Рудко Ковчинским, но также и других ромских активистов. Поэтому ромская виртуальная сеть более активна, чем сейчас, даже чем Ромньюснетворк, потому что ромская виртуальная сеть, она представляет интересы, дает возможность высказаться многим ромам, и она уважается как представителями направлений различных политических фракций ромского мира. Як непересічна особистість, пан Валерій, якому наразі відкритий весь світ, надзвичайно спостережливий. Гість побував у кількох місцях копакного проживання ромів Закарпатської області. Вот его впечатления и зауважения с этого привода. Если говорить о, Ром, о ромах Закарпатья, то тут видно, что э, ромская жизнь есть, что тут много ромен, то, что тут есть ромское присутствие, что рома участвуют в общественной жизни э, этого края, и то, что они являются неотъемлемой частью, неотъемлемой частью этой палитры Закарпатья. Э, что видно еще, то что я, рома является наиболее... Э, социально слабо защищенной частью местного населения и то, что необходима рома поддержка на государственном уровне. Есть зарубежные фонды, которые стараются помочь, которые стараются хоть чем-то исправить ситуацию, но они не все сильные. Действительную ситуацию может поменять э, именно государственная политика по интеграции ромского населения, и это уже зависит э, и от самих ромов, от, от того, как они дружно могут лоббировать свои интересы, так и от нером части гражданского общества то что я вижу внутри ромского общества то что есть определенный э, намек на непонимание между пожилым и молодым поколениями но в отличие от других государств и обществ это не носит тут открыто конфронтационного характера то есть молодые и пожилые все равно могут собраться и разрешить все свои вопросы все свои недопонимания поэтому я рад был что в закарпате хотя бы конфронтации не носит э, деструктивного характера и то что всегда есть возможность Гражданскому диалогу и среди ромов, а также между Ромами и не Ромами. И я рад просто, что, что я увидел, что население Закарпатья, оно не агрессивно по своей природе. Это, это, это очень большой стимул для того, чтобы тут был гражданский диалог и о том, чтобы ситуация исправилась к лучшему. И я бы хотел просто пожелать, чтобы ромы друг с другом наладили общий язык, пожилые и молодые, также, чтобы ромы с неромами э, больше поняли друг друга, потому что жители Закарпатия все равно отличаются большим пониманием ромов на Украине, чем жители других регионов Украины. Так надо еще сделать шаг вперед. Почему бы не проводить ежегодные фестивали ромской музыки и танца здесь в Закарпатье? Э, я знаю, что что включают ромский компонент в состав э, культурных фестивалей здесь в Закарпатье. Это отлично, но, наверное, все-таки нужно больше, чтобы было больше ромский сектор представлен и на этих фестивалях. Я думаю, что Закарпатье может дать даже пример в ромской интеграции для других регионов Украины. И я надеюсь, что ромские активисты сделают все возможное, чтобы то, что вот мои надежды, мои желания, они их разделяют и чтобы оно, оно все стало реальным тоже через какое-то время. Ромалы. тумен бахт са степе, ай саросу тумен камен. Те дельту бахт бахса степе Барваліпе. Ай со вов тумен, Ай со тумен авен по Андучечодром, Амаротрайо. Те дельтуменнодель. Ромська мережа, яку створив Валерій Новосельський, активно працює. Вона надає повну і вичерпну інформацію не тільки про останні новини. Події на локальному і міжнародному рівнях, а й про більш вагомі для ромського життя відомості, про всесвітні зустрічі та форуми, міжнародні грантові програми, наявність вакансій, майбутньої роботи у різноманітних ромських фондах, подальшого тобі успіху в цій нелегкій роботі. Вы дивились черговий выпуск программы Романо Джіві Пен Амари мен дікенас амарі романі» Романо Джіві Пен. Драге ромале сарту мен дікен андре кода канадел теджанен сауре святоске пало рома. Сарон рома пал сауро святос. теджан прерика техуден маачорен. Пестер ме манга у туме мія андро Джіві Пен. А кекада манга бах Зоралоса Степен та Зандочаве, Гозандочаве Теонокі. Шукайте і знаходьте тільки приємне у повсякденному житті, яке, не дивлячись на всі проблеми, прекрасне. До наступних зустрічей!